День добрый, время, шановное панство. Значит, конец рабочего дня, недели. Такое коротенькое видео по проделанной работе. Значит, сегодня тих манжерона. Вернее, это что от него осталось, вот это узел. Сейчас я, я кстати, чтобы лазерок видно. Вот он на этом болту крепления рычага. Стоечка вот этот солдатик, блин. Ну, здесь по центру получается, по центру болтика. А там, бачите, трошка выше центра. Ну, у нас вся сторона удара, и она у нас э, вверх задрала ее. Вот я ее тянул вниз при помощи гуська. Гусек молодец, показался бы с наилучшей стороны. Пришлось, конечно, вот тут вскрыть, открыть этот лонжерончик. Вот это а то заделаю, то не страшно. Значит, ну что, осталось здесь разница було. Да, кто не бачил, напоминаю. Значит, було у нас разница где-то один и... 18 миллиметров, сантиметр и 8 миллиметров где-то. Ну, осталось, я не знаю, 5-6. В общем, пока оставляю, останавливаюсь с этой стороной. Займусь сейчас с той стороны. Там надо лонжерончик. Свет унимаю сейчас. Сниму фонарь. Там надо тоем лонжерончик. Бачите, да, за Привет попередникам, да, мастерам, которые, блин, делали предыдущий удар, не доделали. Значит, надо будет его растянуть. Вот а той лонжерончик, в общем, там поправить, позаниматься ним. Ну, а тоди вернемся сюда. Еще разок потянемо. Покажу вам, как это все происходит. Жесткость сильна. Там такой короб, что мама дорогая, по в курсе дела, блин. То есть, знаешь, что не так просто его вниз потягты. Там жесткостя, блин, там стойка, солдатик, блин, этот, в общем. Это, ну, все хорошо, потому что сантиметр, даже больше сантиметра удалось. Кацапы тонуть и бы блин. В яме вода, блядь. В яме вода, зараза, такая. В яме вода. В общем, пока как-то так. Всем пока. Подписываемся на канал, пишем комменты, что вы думаете по этому поводу. Всем пока.